Здравствуйте, в эфире «Чегемская правда». Сегодня мы, естественно, будем говорить о дне сегодняшнем, а именно о протоколе совещания замглавы президентской администрации России Дмитрия Козака, в котором в этом совещании участвовал и наш президент Аслан Бжаня, и шум неимоверный, скандал грандиозный. Сейчас несколько дней определялось, там фейк или не фейк, но вот сегодня передача записывается 3 сентября, и буквально час назад министр иностранных дел Сергей Шамба подтвердил, по крайней мере, фактически подтвердил, что та содержательная часть этого протокола – это не фейк, а имеет место быть. В общем, мы сегодня будем говорить о протоколе, мы будем говорить об этом кризисе в российско-абхазских отношениях и о том, как выходить из этой ситуации. И сегодня у нас в гостях Леонид Чамагуа. Леня, добрый день. Зязбаша. Я все-таки начну, наверное, со самого свежего, да, то есть мы гадали, да, там фейк, это не фейк, да, сейчас мы, в общем-то, убедились, что этот документ, то есть, по крайней мере, его содержательная часть, она не выдумана, это реальность, которая есть, по крайней мере, уже с 1 сентября, те социальные выплаты, о которых речь шла в документе, в этом протоколе, о том, что они будут приостановлены, этот документ действует. То есть зарплаты учителей, надбавки для учителей, врачей, силовиков и так далее, да, бюджетников, они уже не будут выплачиваться. То есть эти зарплаты автоматически сокращаются. Более того, мы начинаем покупать электроэнергию, а у нас, как известно, в осенне-зимний период уже начинаются проблемы с электричеством. И этот переток, который мы будем получать с Российской Федерации, он будет нам доставаться по коммерческой цене. Раньше он как-то доставался по совершенно другой цене, сейчас, в общем-то, платите согласно прейскуранту, как говорится. Да? Я, наверное, все-таки начал бы с этой экономической составляющей. Потом мы вернемся к другой части, там слишком он многослойный, этот протокол. Здесь много о чем можно говорить. Я бы, наверное, с этой экономической, насколько это существенно? Первое, давайте начнем с того, что все-таки мы знаем, да, и об этом вчера Ахра Аристава уже высказался, что все-таки у нас есть документ, подписанный несколько лет тому назад, в котором мы взяли на себя обязательства к началу 2025 года выплачивать эти так называемые надбавки своим бюджетникам. Там 80-85% это наша часть. И российская сокращается, соответственно, до 15%. Поэтому это для кого-то, возможно, и стало неожиданностью, но об этом было уже давно и заранее оговорено, все было подписано. Это первое. Второе. По поводу электроэнергии, давайте не будем забывать, что все-таки в прошлом году мы покупали ее уже по коммерческой цене. В этой части какие-то новации в этом документе, так называемом документе, потому что реально мы все-таки сегодня не знаем, это... наша власть ведет себя так, что она толкает нас к мысли, что это реальный документ. Вы замечаете, с какими оговорками, но все-таки никаких реальных опровержений. Да, партия Амсахара выступила, но я думаю, там вряд ли кто-то знает, да, о чем Аслан Бжаня говорил в кабинете с Козаком. Я думаю, они берут на себя ответственность, показать, что они преданные соратники, союзники и так далее, но
их заявление в резком диссонансе с выступлением Сергея Шамба, который говорит, эти пункты обсуждались не раз и уже давно, в том числе с депутатами парламента. То есть это не новость. Поэтому говорить о том, что документ фейк на сегодняшний момент тоже достаточно затруднительно. В том или ином случае я считаю, что он имеет под собой основание быть. И вот самое главное – пытаться обвинить оппозицию в том, что она разжигает страсти или как бы организовала этот документ, не имеет смысла, потому что документ нацелен на шантаж абхазского общества. Обратите внимание, в том или ином случае, фейк это или реальный документ, цель тут одна – запугать, и я думаю, главные получатели этого эмоционального посыла – это депутаты парламента. И то, как реагируют сегодня представители власти, министр иностранных дел, администрация президента, там они могут с каким-то пунктом не согласиться, но они дают понять, что это вполне реальная угроза, это вполне реальный шантаж, если можно так назвать. Хотя еще раз подчеркиваю, что некоторые вещи, которые озвучены здесь, они вытекают вообще из логики развития нашего государства последних лет. И ситуация в энергетике не оппозицией создана. Мы все прекрасно помним 2020 год, 2021 год, что происходило в парламенте, когда говорили, у нас нет мощностей, у нас нет этих возможностей, нам обещали экономический рай, процветание, майнинг-фермы, какие-то цифры назывались, 500 миллиарда, 600 миллионов, бюджет страны. Там ничего нету, разрушенная энергетика. Кто заказчик и выгодополучатель, вот становится понятно из таких документов. Становится понятно, что по большому счету, вот я не могу понять вообще, где интерес абхазского государства и абхазского народа. Нет, но я все-таки вот как бы, Леонид, мы к этому вернемся, кто выгодополучатель или нет. Насколько я вот начну, наверное, вот как бы с экономической точки зрения, потому что там, опять же, я скажу, там много аспектов, которые можно обсудить, но один из них экономический. То есть вот эти выплаты социальные пособия там как бы сокращаются, нам придется платить за электричество и так далее, это достаточно серьезная сумма. Я не знаю, пока официально ни власти, ни оппозиция этих сумм не представили, но примерно это можно сказать, наверное, 3-4 миллиарда, наверное. Да, это в любом случае несколько миллиардов рублей. Мы знаем, что просто в прошлом году мы около миллиарда, там называли цифру 900 с чем-то миллионов, за электричество только заплатили. Я думаю, что цена в этом году вырастет, и объем необходимый, там еще и социальный переток был, его не будет. То есть это тут уже речь идет как минимум о 1,5 миллиардах, может и 2, да, и в другой части, да, вы правы, в этом тут как минимум 3-4 миллиарда, это сумма, которая необходима будет. Вот насколько вот, ну, все-таки, вот, коль о зарплатах идет речь, там же сейчас вот модно сказать, вот это Россия, там, условно говоря, шантажирует, но мы в реальности, это была договоренность. И нам взяли на себя обязательство, что к 2025 году вот эти так называемые надбавки будут выплачиваться в объеме 85% абхазской стороной, а российская помощь сократится до 15% от бывших 100%. То есть говорить о том, что это для нас стало неожиданностью, или то, что в этой части нас как-то пытаются запугать, тоже не имеет смысла. Мы добровольно на это пошли буквально 2-3 года назад, взяв на себя эти обязательства. Поставлю вопрос иначе. Да. Почему мы не смогли обеспечить вот это исполнение этого документа в этой части, то есть исполнение наших обязательств о том, что мы вот эту долю надбавок к зарплате, которая там каждым годом должна была, пропорции эти сокращаться, то есть Россия должна была меньше датировать наши зарплаты, и вот это как бы освобождавшееся от России бремя, оно ложилось на абхазскую сторону, то есть абхазская сторона согласилась
согласилась, подписала, то есть она должна фактически была уже 75%, кажется, платить. Ну, вы же не можете соглашаться с тем, что невыполнимо. Да. Но мы же взяли на себя обязательства. Почему не произошло? Мне вот это интересно. Сейчас надо добавить, почему не произошло, Аслан Георгиевич. Но если вы обращаетесь к Леониду Михайловичу, Леониду Михайловичу остается только предполагать, почему этого не произошло. И в этой части, что я могу сказать, Инал? Я думаю, что мы в этом направлении фактически не работали. Просто не работали. Мы взяли на себя обязательства и, наверное, надеялись на то, что вот мы построим в Абхазии апартаменты, заселим сюда 50-100 тысяч россиян, и в знак благодарности нам потом перенесут сроки, еще будет вот идти вот этот дармовой какой-то подарочный тоже в виде купюр Российской Федерации. Мне трудно объяснить, почему не произошло. Я одно могу сказать. Ответственные власти перед тем, как подписывать такие документы, садятся и производят расчеты. У нас есть Министерство финансов, Минэкономики и так далее. На основании этих расчетов дают информацию своим партнерам, что мы готовы, да, поэтапно из года в год увеличивать свою долю, ну, допустим, на 10%. И в течение там 3, 4, 5 лет мы на себя это бремя нагрузки финансовой можем взять. Я предполагаю, что так было, так должно быть просто, по-другому не может быть, потому что вы не можете брать на себя обязательства, которые априори невыполнимые. Но фактически тогда давайте вернемся к событиям, которые происходят, ну, последние 3 года как минимум, да. Мы вообще за 3 года что-нибудь слышали о развитии Абхазии, о своих каких-то собственных проектах, о каких-то экономических проектах, о создании рабочих мест и так далее. Я все это время слышу одно. Надо отдать, надо продать, надо, там, не знаю, в каком-то виде завести инвестора, который должен стать собственником, иначе мы не можем, у нас не получается. Я предполагаю, еще раз говорю, что этого всего не случилось, потому что цели были другие, задачи были другие. Кстати, если возможно, я все-таки переверну страницу и скажу о том, здесь же ссылка идет и на документ вот этот согласованный нашими властями и властями Российской Федерации, в котором, не ошибаюсь, если я 46 пунктов, да, которые там идут в сфере гармонизации и так далее. И, кстати, вот 37-й пункт мы берем на себя обязательства о том, что фактически принимаем закон Российской Федерации, сейчас я таким бытовым языком говорю, да, по отношению к НПО и иноагентам, и принимаем этот закон у себя в государстве. Ну, для кого-то это, наверное, неожиданность, да, попытки, да, там, вытащить это. Ну, когда вот этот документ принимался и согласовывался, вот в этом тексте этого документа говорится о том, что абхазская сторона взяла на себя обязательства. Ну, вот у меня вопрос, когда говорят абхазская сторона, ну, нам демонстрируют документ, да, где подпись ставит президент и премьер-министр. Я не берусь судить, какая ситуация в Российской Федерации, но в Абхазии, в Республике Абхазия, да, у нас исполнительная власть и законодательная – это разные ветви власти, причем законодательная не подчиняется исполнительной. А как может исполнительная власть может взять на себя обязательства по вынесению этих вопросов на обсуждение, в том числе в парламент? Но она не может никак взять на себя обязательства за принятие соответствующих законопроектов, да, и вступление их в силу. За это отвечает парламент. Почему здесь и оказывается давление? Да, я не думаю, что, возможно, Леонида Чамагова завтра решат российского гражданства, но только надо объяснить, за что. Я не голосую, нет, в открытую, я против этих инициатив антиабхазских, на мой взгляд. Они никоим образом нам за все эти годы никто не смог объяснить. Просто отказываются от диалога с нами. Вы с обществом, с нами, я не имею в виду вас и себя, я имею в виду общество. Ну, если это так полезно, да, вся страна, герои Абхазии, их всего осталось 96 человек, 72 человека, ровно 80% подписывают.
подписали эти письма, обращения и так далее. Вся страна всколыхнулась, но нам никоим... Короткий пример, да. Вот когда президент говорил об 30 тысячах апартаментов, он сперва начал что-то 500 миллиарда в год будет давать бюджет, потом сказал 2 миллиарда, а последнее его выступление, которое я запомнил, прибыль ежегодная это 1,5 миллиарда была. А новый законопроект, который якобы, я так говорю, не знаю, как было реально, вынесли депутаты парламента Республики Абхазия, да, там речь идет о сокращении в 2 раза, да, 15 тысяч апартаментов. А сумма прибыли ежегодно 5 миллиардов. То есть нам никто не объясняет, откуда берутся цифры. Это вот кто как хочет. Диалога в обществе нету. Нам пытаются... Ну, вы знаете, вот этот документ, да, мы склоняемся к тому, что он реальный. Он откровенно говорит о том, чья это инициатива. Можно быть депутатом абхазского парламента и говорить, что это я придумал, я хочу. Хотя, когда я законопроект прочел, я был удивлен, там многие вещи не соответствуют действительности. Там даже сноски на какие-то наши законы, где, оказывается, иностранные граждане и лица без гражданства имеют право проживания в Республике Абхазия в помещениях, не предназначенных для жилья. Да, на самом деле там так не говорится. В этом законе как раз идет речь о том, что они могут проживать в помещениях, которые являются, да, жилыми. Там не идет речь о ней. То есть сам этот законопроект вызывает много вопросов. Тут очень всего вот так много друг на друга нагромоздилось. Да? Вот в результате у меня впечатление, что сегодня ни власть, ни ее партнеры, в чем лице они представлены, я не знаю, это российский олигархат или какие-то узкие круги, или более широкие круги, они не знают, что делать с абхазским обществом. Для них проблема абхазское общество. Ну и даже здесь метод запугивания, шантажа, он такой грубый, если воспринимать его реально, еще раз говорю, как документ реальный, да, давление на депутатов парламента, срок до 20 сентября. Послушайте, ну мы же все прекрасно понимаем, что до выяснения происхождения этого документа депутаты парламента поставлены в такую ситуацию, что они просто уже не имеют права рассматривать законопроекты, связанные с взаимным признанием судебных решений, там, с инвестициями в Абхазию и так далее, вот эти так называемые ажиотажные, да, вещи. Иначе общество будет сомневаться, что они не приняли этот шантаж. Я все-таки, Леня, хочу уточнить, мы все-таки сами пришли к этому. То есть наша экономическая безалаберность, давайте называть вещи своими именами, когда у нас в реальности бюджеты, ты в парламенте заседал, был депутатом парламента, и знаешь, в принципе, что иногда эти бюджеты вот как бы в общем-то, абсолютно не имеют какого-то глубокого анализа, и вот они подаются, и вот их надо, у нас обычно в спешке перед Новым годом, там срочно... Формируется исполнительной властью так, как это устраивает их. По мере ответственности депутатов начинается борьба там за какие-то незначительные изменения, но в целом, да, приблизительно так, как вы говорите. И у нас, в общем-то, нет каких-то действительно реальных таких институтов, которые бы просчитывали. Независимых. Независимым у нас вообще уже сейчас не доверяют, то есть власть вообще как-то отгородилась, вот есть власть, а есть все остальное, с которым вообще не стоит считаться. А власти не доверяет обществу. Вот власть, ситуация, это да, уже такая. результат. Но я к чему говорю? У нас пробелы существуют, наверное, вот в таких аналитических центрах. Мы, с другой стороны,
и это сказывается вот на том, что мы подписываем документы, за которые потом не несем никакой ответственности. Здесь уже не парламент в этом виноват, в том, что мы не можем соблюсти эти социальные обязательства, которые мы на себя взяли и подписали с Москвой, о том, что вот будем Москву освобождать от этих платежей, уже как бы это станет нашей головной болью, с одной стороны. С другой стороны, да, ты рассказываешь о том, как я тоже был свидетелем, как эти суммы доходов, прибыли там, от разных проектов у нас как-то быстренько менялись, и не поймешь, где это, какая логика, что вдруг подорожало. Там. Причем никаких расчетов Да, никто никому не показывает. Просто можно с потолка говорить о каких-то Я понимаю, что там индекс Доу Джонсона без нашей экономики, наша экономика не привязана, никаких колебаний индекса Доу Джонсона на нас не влияет, и вообще любые там товарно-сырьевые биржи как-то обходятся без нас. Тем не менее, ну вот как бы цифры берутся с потолка. Я помню тот же момент, когда мы говорили о том, что здесь у нас нужно обязательно майнингом заниматься, и там, что бюджет будет получать 50 миллионов ежемесячно. И... Одновременно заявляя, что наши сети ветхие, что нужен инвестор, что нужно это все менять, но как эти ветхие сети должны были выдержать двойную нагрузку, если они одинарной не выдерживают, нам никто не объяснял. Я говорю о том, что у нас вот здесь существуют пробелы, и мы с этим так и не разобрались. С другой стороны, есть такая фундаментальная вещь для меня, и это, наверное, касается не только периода президентства Аслана Абжаня, точнее говоря, это касается не только периода президентства Аслана Абжаня, но и всех предыдущих, начиная с 2009 года, когда у нас, 2010 года, да, вот когда у нас пошла эта инвестиционная программа, и я заметил одну особенность. Зарплаты наших чиновников с 2010 года по сегодняшний день, они выросли, ну, может быть, там, на пару тысяч. Ну, с учетом индексации, фактически, не очень. Да, Но фактически на том же месте. Я вижу, как эти же чиновники сильно разбогатели. То есть вот эта инвестпрограмма, она, в общем-то, которая должна была, по идее, стать как бы таким толчком для развития нашей экономики, для как бы создания определенной инфраструктурной базы и так далее, оно, в принципе, имело, в общем-то, стало применяться нашей властью как система-то для хорошего обогащения. Для хорошего обогащения, и при этом, в общем-то, наши власти потеряли вообще всякий интерес. Да, думать о развитии, там, от чего, то есть они вот у нас чего-то там не хватает, включим в инвестпрограмму, то есть мы ничего не экономили. И тогда... Отдадим часть своего суверенитета и получим еще несколько миллиардов. Вначале этого не было, это потом уже... Нет, я говорю, сейчас у нас ситуация же такая, да. И это говорит о том, что мы в этой ситуации виноваты прежде всего сами. А мы только о себе и говорим сейчас. Мы виноваты прежде всего сами, потому что мы, и мы, в принципе, почувствовали это, не сегодня почувствовали. Мы каждые выборы после этого шли с лозунгами о необходимости реформирования там, системы управления, там, кучу всяких законов, чтобы мы принимали. Но в реальности этого не произошло. И вот сейчас, как бы, наверное, при всем том, что да, будет очень тяжело. Мне кажется, наступает такой момент, когда мы должны сами для себя определить, а так ли мы живем, как надо. Ну, когда вы говорите о перезагрузке, речь же здесь идет о многих векторах, о многих факторах. Перезагрузка экономических взаимоотношений, перезагрузка взаимоотношений власти и народа, перезагрузка вообще отношения народа к власти.
Здесь очень много факторов. Однозначно нам нужны реформы, о них говорят часто экономисты. Я не хочу вот поднимать эту тему просто потому, что я не экономист и не могу говорить о тех вещах, в которых я не особо разбираюсь. Да, я был депутатом парламента, знаю, как формируется бюджет, участвовал в том или ином виде, да, в голосовании, за, против и так далее. Разные вещи были, но в этой области сказано очень много. Просто я приведу такой небольшой пример. Вот по данным Государственной российской службы статистики, по-моему, вот в этом сезоне, ну, там берется первая часть лета, там, на 2,5% количество отдыхающих, въехавших в Абхазию, больше, чем в прошлом году. А вот по субъективным ощущениям и по моим опросам, да, так называемых некрупных ательеров, да, у кого есть там несколько домиков, там 5-6, у кого-то там 10 номеров, там небольшая гостиница, они говорят, что сезон отличается в худшую сторону по сравнению с прошлым, потому что заполняемость началась у кого в конце июля, у кого в начале августа. Я это связываю с тем, что в Гудауте открыто несколько крупных объектов, в совокупности это более 1000, может еще больше номеров. И вот у меня возникает вопрос, а вообще вот мы эту модель экономическую рассматривали в той части, что нам нужно. Нам нужны вообще крупные ательеры в Абхазии? Ну, придет и нам говорят, вот инвестор. Мы, напомните, я хочу об этом тоже сказать, почему-то сферу, в которой нам нужны инвестиции, определяет наш союзник. Я не считаю, что нам в гостиничный бизнес и в туризм нужен инвестор. Объясню почему. Мы должны разобраться, если мы примем на себя вот эту модель крупного инвестора, он разорит всех наших мелких предпринимателей. Вот у нас есть несколько крупных, не буду называть, рекламировать их гостиниц в городе Гудаута. Они просто демпингуют. Вы можете представить номер за 900 рублей с трехразовым питанием? Ну, это невозможно. Номер за 600 рублей можете представить? Ну, невозможно мы разговаривали, все расчеты говорят о том, что тем более с питанием это 2500-3 тысячи, это реальная цифра такая. Они демпингуют. Ну, нам что нужно, какая модель экономики? Я придерживаюсь той модели экономики, что нам нужен малый и средний бизнес, мелкие предприятия, чтобы у нас на земле могли ставить там какие-то дачные домики, какие-то небольшие отели. Хозяева будут чувствовать себя собственниками, будут развиваться, будут продукты питания свои потом создавать, да, тот же огород, там виноделие будет развиваться, маршрутные какие-то такси и так далее. Народ вовлечен. Ну, придет крупный инвестор, ну что, вот у меня вообще вопрос, кто формировал инвестпакет? Вот нам, я читаю эти документы, я просто в шоке. Почему нам в динамично развивающейся турсфере, туристической сфере, да, нужен инвестор? Мы же видим, чем это заканчивается, требованием предоставить рабочие места россиянам, нашим братьям, друзьям, союзникам. Разговора нету, но ни в одной стране мира нету, слушай, чтобы гиды из соседней страны приезжали. Вы посмотрите тот кошмар, который гуляет в интернете. Люди не то что знать историю Абхазии, им не интересны вообще абхазы как таковые. Они рассказывают откровенные гадости. Иногда мне кажется, что это спланированные акции по отношению к нам. И нам говорят, не трогайте, дайте работать этим. То есть я хочу о другом сказать. Послушайте, я бы мог понять вот по перезагрузке в этой части, да, когда собрали какой-то форум, симпозиум, экономисты пришли, там неважно, кого они представляют, пусть каждая партия представит своих, так еще лучше будет. Обговорили и определили сферы. Вот для меня сфера энергетики, зеленой энергетики. Сегодня, если вы интересовались, да, вот все мы знаем, что такое солнечные панели, те советские, да, того периода. Сегодня в 1000 раз, в 1500 раз более эффективные в Китае, в Австралии, в Австрии, в Европе созданы, да. Колоссальные преимущества. Потом это уже там целый комплекс с аккумуляторами, с зарядочными. То есть эта сфера должна развиваться в Абхазии. Это страна, в которой, ну, 200
250 дней в году минимум солнечных. Мы же не говорим, что нам там нужны инвестиции, никто же не говорит. Нам нужны инвестиции в сельское хозяйство. Вот я приведу пример. То, что вижу я. Вот Россия находится под санкциями, да? С Голландии цветы вряд ли можно привезти сегодня. Основной поставщик – это Голландия, там, наверное, Южная Америка, еще какие-то страны. Послушайте меня, издалека зачем везти? Теплицы для того, чтобы Россию цветами завалить, извините, ну, имея в виду, да, достаточно нужный объем цветов произвести, достаточно несколько гектаров земли. Мы не говорим, что там нужны инвестиции. Почему-то наша власть тащит инвестора, это на примере той же Мчишта, да, форелевое хозяйство, да, процветающее, не скажу, но нормальное доходное предприятие, которое не в долгах было фактически разорено и передано иностранному инвестору. И нам почему-то навязывают вот эту модель. Нужна здесь перезагрузка? Да, я вообще не помню, что мы в Абхазии обсуждали ситуацию, да, перед подписанием такого рода документов со своими партнерами, чтобы кого-то собрали и специалистов спросили, в каких областях нужны. А кто определял вообще вот то, что здесь написано, подписано? То есть там готовится документ, такое впечатление создается, приезжает наш руководитель в лице президента и его подписывает. Я об этом уже вначале. Он, во-первых, не может брать на себя никаких обязательств, потому что он представляет всего-навсего исполнительную власть. Да, он глава государства, но у нас реализация этих проектов, соглашений проходит через ратификацию многих, ну, и соглашений, межгосударственные соглашения, там, если не межведомственным, путем голосования, и законопроекты все принимаются там. Вот вопрос, надо менять это все? Конечно, надо. Заканчивая, перезагрузка отношений власти и народа. Послушайте, посмотрите, что произошло за 4 года. Вот давайте просто отвлекемся от того, кто чей сторонник. Ну, шаг за шагом мы пришли к тому, что какая-то часть ангажированная сегодняшних там партий и движений готовы оправдать любой поступок президента. Несмотря на чтобы, слушай, ни одному президенту, который был до него, не позволили бы сделать и 10-й доли того, что он творит. Ну, я еще раз извиняюсь. Послушайте, это же не я снимал, да, что глава государства абхазского 60-летия празднует в кругу девиц грузинским вином. Ну, это можно представить вообще, да, вот такую рекламу грузинского вина президентом Абхазии и так далее. Причем это все снимается, комментирует женский голос, ходит перед президентом туда-сюда. Это же не скрытая камера. Это же все в открытую, в доступе, то есть обесценили как человек, да. Любой глава государства имеет право заниматься чем он хочет, наверное, за закрытыми дверями и так далее. Но глава абхазского государства должен четко понимать, что он представляет страну, народ и государство. Если этого понимания нету, вы меня извините, говорите, слушай, за 4 года от нас не скрывают то, что каждый чиновник высокого уровня понастроил отели, гостиницы, принимают многомиллионные подарки, все. Этого не было раньше. Я не говорю, что не было коррупции, но вот так демонстративно показывать народу свое пренебрежение, а потом завтра делать какие-то заявления. Послушайте меня, грош цена этим заявлениям. Грош цена, и народ это знает, об этом все говорят. Можно устраивать между собойчики, там, между собой соревнуясь, кто больше денег у государства своровал, или там, кто какой отель построил. Но вот так вот прийти к народу и сказать, что да, правильно, мы будем рекламировать грузинское вино, и президент будет вести себя, как он хочет, а не так, как это нужно, это не принимается народом. Леонид, я все-таки, опять же, когда говорю о перезагрузке, я имею вот именно и этот аспект, хотя ты говоришь,
ну, глава государства не в его компетенции брать на себя такие обязательства, что вот примут такой закон, такую группу законов и так далее. Но, тем не менее, мы же сами сделали так, что, в общем-то, у нас президент царь и бог. То есть изначально Конституция, она там президентская власть, да, но вот она явно стала давать И сбой. я вас перебью, извините, этот президент много чего нарушил и законов, и Конституции. Давайте мы все-таки не будем говорить, что Конституция предполагает такое поведение президента. Это уже отсебятина, извините. Но от себятина, понятно, но тем не менее у нас привыкли к тому, что там президент отвечает, как бы он как царь и бог. Это общество так сделало само, наверное. Что, да и сам президент тоже старался, при том, что у нас в Конституции написано, там, что о разделении, в принципе, разделения властей, но тем не менее, в общем-то, выборы в парламент, там, суд и так далее. То есть, в общем-то, привели к тому, что у нас президентская власть, она почти как монархия. И, естественно, в той же Москве, в том же Кремле они прекрасно осознают, что да, у нас есть Конституция, где там прописан принцип разделения властей, что законы принимает не президент. И там другой механизм работает. Извини, что перебиваю. Да, но можно я докончу? Да. Я говорю о том, что когда приезжает президент, то есть у нас привыкли, то есть политики брать какие-то обязательства, которые абсолютно невыполнимы, которые никак не соответствуют их полномочиям. Это говорит о том, что, и мы об этом уже... В стадии кандидатства, кстати, это происходит в президенты. Это даже уже не имеет значения абсолютно, на стадии кандидатства или это уже после того, как стал президентом. Это говорит о том, что у нас система давно дает сбой. Давно дает сбоем. И мы уже... При Сергее Багапше, президентстве Сергея Багапше была создана первая конституционная комиссия по реформированию основного закона. После этого была создана при Рауле Хаджимба, после этого была создана при Аслане Бжане и ноль телодвижений в этом направлении. Неправда. Сейчас... Нет, я имею в виду относительно полномочий первого лица. Согласен, я извиняюсь за слово. Лица. Но если у нас... Я извиняюсь, Синал, за слово неправда, я ваш вопрос понял. За это время... Не совсем так. За это время у нас два президента лишились досрочно своих полномочий. Аслан Бжане, в общем-то, очень сильно критикуемый, да, наверное, его сохраняет то, что вот его предшественники были, как бы пострадали за это. Ну, да, какая-то часть общества не хочет революции, да, понятно. Не хочет, но... Ваш вопрос понятен, Инал. Я говорю о том, что у нас система дает сбой. И, наверное, мне кажется... Из этого кризиса в любом случае нам надо выходить. Если мы говорим о поисках этого выхода, а не на том, чтобы опять же накручивать эту ситуацию, там без разницы, там оппозиционные организации, проправительственные организации, у нас это очень часто меняется. Такая у нас внутриполитическая ситуация, такая нестабильность, что у нас все это меняется. Поэтому, наверное, мне кажется, вот нынешний кризис создает не только проблемы, но возможность находить пути их решения дальнейшего, чтобы это не приводило опять к очередному витку более сложного тупика, в котором мы сейчас находимся. Мы же каждый раз говорим, что это тупик, а потом выясняется, что этот тупик, там, тот тупик... Пролонгированный немного. Тот прошлый тупик был вообще, оказывается, не тупиком, это вот сейчас тупик. То есть, мне кажется, вот в этом. Теперь относительно
экономическое я там говорил, про систему управления я сказал, есть еще и этические вопросы. Я бы хотел бы вот затронуть вот эти этические вопросы. Сегодня Сергей Шамба, я опять еще раз напоминаю, что передача записывается 3 сентября, и пару часов назад министр иностранных дел Сергей Шамба говорил о том, что когда коснулся вопрос вот этого пункта 3, где сейчас я формулировку, да, смысл формулировки пункта 3 протокола, в котором до 22, кажется, сентября... Я могу зачитать. Да, зачитай. Принять к сведению обязательства абхазской стороны о Гебжании до 2024 года до 20 сентября. Представить информацию о депутатах Народного собрания парламента Республики Абхазия и лидерах абхазской оппозиции, имеющих российское гражданство, действующих в ущерб интересам Российской Федерации и развитию российско-абхазских отношений для дальнейшего рассмотрения вопроса лишения их российского гражданства. Можно? Можно я все, я коротко слушаю. скажу? Да. Вот то, что все я и говорил, экономику, экономическая безалаберность наша, да, вот эта коррупция и так далее, все можно пережить, все можно как бы модернизировать и реформировать и так далее, но вот эта вещь, наверное, когда от президента требует людей сдать своих граждан, для меня... А что требует? Да. Он давно их сдает. Мы же понимаем, вот... что он же говорит, что в абхазском обществе усилились прозападные настроения. Это же он говорил, что здесь кто-то работает на Запад. Но ни один президент Абхазии этого себе не позволял делать и говорить. Тем более этого нету. И мне кажется, вот эта моральная составляющая, то есть мы, в принципе, можем любое пережить. Я извиняюсь, мы и в 90-е годы, когда вообще ничего не получали, да, не хочется этого вообще. Это наша проблема, да, мы можем пережить, это мы натворили этих дел со всеми этими делами. Поговорка есть такая: Бог дал, Бог взял. Да. Ихнее право дали, отобрали, это их право. Но мне кажется, вот такие вещи, они должны рассматриваться. В общем-то, президент первый должен сказать: ребята, я ни при каких обстоятельствах такое не могу бы сказать, а не просто сказать. Нет, такого не было, просто сказать. Нет, да? Такого не было, но при этом нам дают понять, что эта российская сторона, она, конечно, делает выводы и сама будет решать, у кого отобрать. Мы же знаем, какой вчера разговор был: российское гражданство и как нас наказать, и об этом давно. Мы сейчас не берем в голову, да, заявление Амцахара, которое там ничего не было, это все неправда, а вы здесь провокаторы. Мы берем уже ответственное заявление Сергея Мироновича Шамба, на которое вы ссылаетесь, которое фактически, на мой взгляд, подтверждает не наличие там такого документа, но подтверждает о том, что такого рода разговоры с абхазской властью ведутся и велись. Более того, мне кажется, опять же, знаешь, такого пункта, наверное, и таких разговоров не возникло бы, если бы мы сами не создавали эту ситуацию. То есть я имею в виду наши руководители. Берут на себя обязательства, которые не в силах исполнить, по крайней мере, не проведя консультации со своим обществом, с определенными силами в стране. Я имею в виду не только. Когда тебе говорят: представь список людей, которые там должны быть лишены гражданства, значит, они знают, кому говорить. Знаешь, Леня, на границе наших граждан задерживают. Леня, я вот об этом говорю, когда в течение... И говорят, что это по спискам из Абхазии. Когда в течение нескольких
месяцев, то есть это вот с И прошлого... рядовых граждан, Да, не да. политиков задерживают, Вот, которых они вряд ли знают и отслеживают. Давай не будем говорить параллельно, потому что потом камера просто не выдержит. Я говорю о том, что эта ситуация не сейчас возникла. Наших граждан на границе, российско-абхазской границе, большое количество граждан задерживают. Там на час, на полтора задерживают, устраивают им, там, опрашивают, там, узнают, там, где работают, что там происходит и так далее. Там, и так далее. Это регулярно происходило. Да? То есть, когда об этом заявлялось, власти как-то вообще не реагировали. Я думаю, то есть там... Они сказали, что мы не знаем, что мы не знаем, факты нам неизвестны, а как это подтвердить? Граждане, которые пришли, это не подтверждение. Давай все-таки одновременно говорить не будем. Да, но вразумительного ответа, что это было, мы так и не услышали. Сейчас, когда начинает возникать вопрос, а представьте списки списки ваших граждан, то есть ваших там политиков, депутатов, оппозиционеров, я не знаю, общественных деятелей, которых мы должны лишить гражданства, значит, они не могут там, если вот не было какого-то, я извиняюсь, бэкграунда, они бы никогда, наверное, не сказали президенту чужой страны, хотя и союзника, да, представь нам этих, кого мы должны лишить гражданства. Для меня это вот можно обо всем говорить, там, об экономике, о провалах, и все это восполнимо, но есть какие-то моральные составляющие, критерии поведения и так далее. То есть никогда вещи такие непозволительные. Нет, в 1937 году это было. Слушай, 1937 год оставим. 1937 год это происходило в рамках одного государства. В рамках одного... Я имею в виду вот морально-этические нормы, да, нарушались многими. Я говорю, у меня, знаешь, в 1989 году министром внутренних дел Советского Союза, в 1989 или 90-м, я не помню, был такой Бакатин. Да. Бакатин, Да. который передал американской стороне, это такая всеобщая эйфория. В тот период строилось американское посольство. И, все точки прослушивания. Все точки прослушки, да. То есть американцы, естественно, поблагодарили и повертели у виска рукой. Это это просто подслушивающее. Но здесь ты передаешь, в общем-то, списки людей, твоих граждан, которых должны наказать. То есть они перед твоим законом, они, в общем-то, законопослушные граждане, их не за что судить, то есть им нечего предъявлять, но ты при этом, в общем-то, пытаешься, чтобы вот что тебе не нравится, ты составь вот всех своих оппонентов, и мы им покажем Кузькину мать. Это, я не знаю, эту формулировку, наверное, должны дать более, там, я не знаю, парламентское расследование должно быть и так далее. То есть это специализированные там, комиссии какие-то. И в конце концов, вся эта ситуация развернулась на вот этот документ, о котором идет речь, протокол, появился в пятницу. Сегодня, вторник. И президента нет. Президента нет. То есть речь идет... А для этого он не нужен физически? Нет, я извиняюсь, Леонид. Такой скандал касается внутренней ситуации, касается российско-абхазских отношений, а тебя здесь нет в этой стране. Ты должен здесь быть, находиться, здесь объясниться. Я понял, Инал, я понял. Это действительно проблема, которая... Ну, форс-мажор, допустим, он ногу сломал. Хотя бы позвонить и объясниться тоже можно. Я это имею в виду. Вот по поводу всего сказанного, если можно, я уже как бы начну с того, все-таки нечестно с моей стороны будет пропустить это ваше высказывание о том, что ни один президент, все обещали, и в плане реформ, перераспределения полномочий и так далее ничего не сделали. Хочу напомнить, что Хаджин, как только пришел
пришел к власти в 2015 году, говоря о том, что да, вот смешанная хотя бы партийная там и там независимые депутаты и партийные представители партий, мы как бы эту смешанную систему давайте будем внедрять, и идущие за этим реформы, да, по утверждению там в парламенте министров и так далее, мы должны начать реализовывать. Вот в парламент был представлен документ, и документ выносился на голосование по смешанному представительству в парламенте. Но там нужно было конституционное большинство, и документ провалили. Кстати, провалили на тот момент уже оппозиционеры, бывшие представители предыдущей власти. Нам не хватило... Нет, я заканчиваю все. То есть попытки эти были удачные, неудачные, другой вопрос. Сразу эту тему отодвигаем, двигаемся дальше. И по поводу того, что вот парламент, да, давление и так далее. Давайте вспомним вообще, как, почему, вот вы говорите, да, вот как формируется парламент, что происходит и так далее. Вот все эти годы власть своим поведением, да, вы вспомните, что вот были моменты в первый год прихода этой власти, обиды депутатов высказывались и при личных встречах, там, про нас кто-то пишет, мы карманные, мы осланные, это не так, или это не совсем так и так далее. Но вы вспомните, после оглашения результатов один известный российский политик, что он написал в соцсетях. В парламент привели тех депутатов, которые являются сторонниками президента. Фактически оппозиция в этом народном собрании не представлена, и поэтому надо брать, выполнять взятые на себя обязательства. Почти дословно там смысл один в один, да. И последующее поведение президента, да, в общественной палате. Да, должен. То есть я сейчас так грозно это сказать не могу, да, но это все время нам что пытались показать и продемонстрировать? Реально пытались показать и продемонстрировать, что парламент карманный. Я извиняюсь, пусть никто не обижается, это не мое мнение, тем более последние там месяцы парламент все-таки показывает, что он борется, да, с этим. Но здесь речь в другом. У меня создается впечатление, что нам хотят продемонстрировать. Вот о системе власти, да, мы говорим о том, что реформирование сверху или снизу. У нас вообще переоценка у народа должна быть. Мы должны определиться, кого мы выбираем и почему выбираем. Да, это финансирование, так называемое, когда раздают за голос определенные деньги, на что и сегодня многие надеются, да. Это если мы пойдем по этим путем, да, никакой президент, сверху никто ничего не поменяет. Народ, во-первых, вот о изменениях, да, народ должен осознать. Нам сегодня всеми силами пытаются показать, вот перегнули палку, получили то, что получили, да, что эти депутаты зависимы от исполнительной власти. Как это должны мы с вами понимать? Мы должны это понимать так, что их депутатская кампания была кем-то профинансирована. Вот из этого уже, да, начинаются какие-то ненужные выводы, какие-то ненужные нам разговоры. Мы не можем сказать, было так, не было так, но нам это старательно навязывают. Ну, по поводу того, что вы сказали в конце, да, о том, что вот ни в какие рамки не лезет, да, то, что вот здесь написано, я еще раз отмечу один интересный момент. Обязательство абхазской стороны, то есть принять к сведению, представить информацию о депутатах Народного собрания, там, лидерах оппозиции и так далее, имеющих российское гражданство и действующих в ущерб интересам Российской Федерации. То есть не Российская Федерация определяет ущерб, наносимый гражданами России, Российской Федерации, а этот ущерб должен определить Аслан Бжания. Но здесь возникает интересный вопрос, да? Нам всем в открытую фактически демонстрируют, что будущее Аслана Бжания, и в тексте написано об этом фактически, зависит от исполнения взятых на себя обязательств. Но абхазское общество противится реализации этих обязательств, так как они не соответствуют интересам абхазского народа и государства. То есть в этой ситуации Аслану Бжания дают возможность расправиться со всеми неугодными для реализации вот тех самых обязательств. Ну, это даже не шантаж.
Это называется очень нехорошим словом. Еще раз говорю, я не знаю, насколько реален этот документ, но почему президент Абхазии должен выяснять, кто наносит ущерб дружественной, но соседней стране, это вообще мне непонятно. Он перед этим еще полнаселения Говоря о записал том, нам. что, слушай, если вы примете к сведению то, что он скажет, ну, понятно, он всех, здесь о лидерах оппозиции написано, что он должен сказать, я не знаю, как это будет, от Гура Арзенбатам или еще каких-то наших оппозиционных лидеров лишать гражданства, или будут искать более низкий забор, чтобы как бы и там не испортить отношения, но и тут как-то попытаться там запугать или что. Вообще, это очень интересный пункт, о нем мы будем говорить часами, этого делать не стоит. Я хочу сказать о другом. Можно сомневаться в точности, в достоверности там, и так далее этого документа, но вот вы об этом сами сказали. Списки наших граждан на той стороне представлены абхазской стороной. Причем там немало рядовых, обыкновенных граждан, кто выступил на митинге с тем, что задал вопросы неудобные власти, высказал свою позицию и так далее. Почему эти люди подвергаются гонениям, мне непонятно, мне непонятно. Но я хочу сказать о другом. Все тайное рано или поздно становится явным. Я хотел бы вот обратиться к тем чиновникам, да, к тем ответственным людям, исполнителям, за чьей подписью эти документы будут уходить туда. Они не будут уходить за подписью Аслана Бжания. Там будет пакет документов с низкого звена и дальше, дальше, дальше. И как обычно делают, ну, у нас же власть сказала, мы же не инициируем этот законопроект, это депутаты там есть, которые инициируют, хотя мы прекрасно помним, что об этом уже 2 года президент говорил. Ну, и здесь найдутся стрелочники. Я хотел бы, чтобы вот уважаемые чиновники, не знаю, ответственные люди, представители специальных служб понимали, что рано или поздно к вам подойдут. Подойдут друзья, родственники, однофамильцы и, собственно, и эти люди, которых с помощью вас будут лишать гражданства. И те, кто передавал, не сегодня, власть рано или поздно поменяется. Рано или поздно, кто передал списки туда, на ту сторону, с какой формулировкой, там, неблагонадежные, там, наносящие ущерб или работники западных служб. Я вот за себя, как раз за гражданина говорю, такие вещи просто так нельзя оставлять. Если люди пострадают из-за ваших действий, да, они лишатся гражданства или уже потеряли, да, и завтра выяснится, что вы непосредственно не имели к этому отношения, я думаю, в Абхазии это будет иметь чрезвычайно серьезные последствия. Это на таком уровне нашем, абхазском и так далее. Это одно и второе. Ну, скажите мне, допустим, определенную часть общества, но здесь же нельзя 5 лишить, здесь надо сотни лишать, да, людей. И опять же, по какому принципу, да? Лидеров общественно-политических партий и движений, кто выступал против, надо лишать. Ветеранов войны, героев Абхазии обязательно надо лишать. Лишать надо всю творческую интеллигенцию. А у меня вопрос тогда, с кем Аслан Бжания в этой стране хочет остаться вообще? Кого он признает за друзей России? Он не признает за друзей России тех, кто поддерживает... Формулировка, которая... Не, наносящий ущерб и так далее. Я говорю о другом сейчас, не о формулировке. Эти люди поддержали СВО. Кстати, многие лидеры оппозиции отправляют деньги, покупают коптеры. То есть в этом вопросе они, все мы, да, мы лояльные граждане Российской Федерации. А вот в вопросах тут вообще мне интересно, да, говорится о том, что взятые на себя обязательства согласно каким-то договоренностям. Вы знаете, что в этих 46 пунктах ничего не сказано об апартаментах, ни о каком инвестировании в коммерческую недвижимость тоже ничего не сказано.
Тут есть много, но у нас просто времени не хватает. Да? Здесь так много подтасовок, что непонятно вообще, для кого и для чего нужен этот документ. Но я хочу еще один аспект затронуть. Давайте представим, что сотни наших граждан лишились абхазского гражданства. Вы знаете, что нам усиленно предлагают из повестки не снят, кстати, вопрос нейтральных паспортов, которые предлагает Организация Объединенных Наций. Есть люди у нас, у которых, не дай бог, тяжело больные родственники. Есть жизненная необходимость выехать куда-то за пределы государства абхазского и за пределы Российской Федерации, и даже не в Грузию, да, куда-то, может, подальше. Эти люди что, должны будут отказаться от этих паспортов? Мы знаем, это нейтральные паспорта, так называемые, а что в нейтральном статусе российские граждане на Олимпиаде не выступают? А что, с них с кого-то или против СВО даже кто выступает, их что, гражданства лишали? Такого не было. То есть каждый раз мы как бы открываем еще новую дверь, мы усугубляем кризис во взаимоотношениях, мы усугубляем вообще не только абхазо-российские взаимоотношения, мы не прогнозируем, к чему вот это все можно привести. Я коротко заканчивая, но не мог бы не сказать, да, что многие связывают эти события с российско-грузинскими отношениями. Вот я хочу вам сказать, уважаемые граждане, особенно те, кто ведется на те там предвыборные обещания, я не помню, как она мечта, грузинская мечта, там, что конституционное большинство, и там все будет нормально. Послушайте меня, ну, нету тут ситуации, вы поверьте мне, если бы абхазское общество хотело жить, да, и кидалось в объятия грузинам, никакая Москва и никакие российские политики не сумели бы удержать абхазское общество от этого. Включите мозги. Если у нас сегодня даже есть противоречия, а в любой семье есть противоречия, да, по вопросу там тех же апартаментов и так далее, значит, у абхазского общества хватает и воли, и осознания того, что они делают, в некоторых вещах говорить нет своим партнерам. Поэтому в этой части строить иллюзии, что там в Москве не разрешают, и только Москва даст отмашку абхазцы вернуться, это нереально. Абхазские вопросы грамотные грузинские политики прекрасно понимают, лежит в сфере желаний, надежд и ориентиров абхазского общества. А оно ориентировано на строительство независимого абхазского государства и союз со своим стратегическим партнером. Другое дело, что там пытаются использовать, раскачать эту тему. Еще раз говорю, это бессмысленно. Никаких выгод. Там хотят конституционное большинство и так далее. Там тоже пришел, да, очередной диктатор, который тоже хочет дивиденды из этого извлечь. Но если кто-то на это ведется, пусть ведутся. Но абхазы, еще раз говорю, давно определились. И в Абхазии нет желания строить взаимоотношения с грузинским государством по вертикали. Да, мы можем эти отношения выстраивать только по горизонтали. Мы даже такие отношения стараемся выстраивать с Российской Федерацией, прекрасно отдавая себе отчет, что это огромное, великое и сильное государство. Мы все-таки будем закругляться, завершать нашу передачу. И время как-то очень быстро, незаметно пролетело. Тем не менее, мы говорили сегодня о протоколе. Отталкиваясь от протокола совещания там, совещания там, в администрации президента России под руководством замглавы администрации Дмитрия Козака, да, вот мы говорили сегодня, в общем-то, об абхазских проблемах. Об абхазских проблемах, которые, внутренние абхазские проблемы, которые в реальности из-за своей труднорешаемости, то есть нежелания решаться, они стали теперь угрожать нашим российско-абхазским отношениям, да, то есть отношениям с нашим союзником, в общем-то. И я напомню, что сегодня у нас в гостях был Леонид Чамаго. Леонид
Большое тебе спасибо. Надеюсь, мы из этой ситуации выйдем достаточно крепкими, достаточно прагматичными и извлечем из этого уроки. И напомню еще раз, что нашу передачу можно посмотреть на YouTube-канале «Чегемская правда». Подписывайтесь на него, подписывайтесь на страницу газеты «Чегемская правда» на Facebook, подписывайтесь, читайте нас в интернете chegem.su, это сайт газеты «Чегемская правда». Некоторые мои комментарии можете увидеть в моем личном канале Инал Хашик, Чегемская правда, в телеграм-канале. За сим прощаюсь. До свидания. До новых встреч.